Я пошел добывать ресурсы в глубокой шахте Майнкрафт. Факелы быстро заканчивались, и впереди было почти темно. Вдруг я услышал тихий стук, будто кто-то ломал блоки рядом. Я подумал, что это шахтерский зомби или эндерман. Но когда подошел ближе, стены пещеры были гладкие и нетронутые. Стук повторился, но уже позади меня. Я обернулся и увидел темный силуэт игрока без ника. Он медленно копал блок прямо в мою сторону. Я вышел из игры, но звук стука все равно продолжал доноситься из наушников.